Ребята, голуби сидели, пролетела горлица. Пролетела горлица и спугнула. Ну, ветерок, видите, такой вот вроде бы неплохой. Пойдут, не пойдут летать, сейчас посмотрим. Сейчас 10 часов утра. Ну, жарко так. Как и везде. Но ветерок это наш союзник. Так, и это здесь с внучкой. Что, Златочка? Да, знаете, может... Знаете, вроде бы пойдут сейчас. Вроде бы пойдут. Так, ребята, я немножко нянчу, поэтому... Нормальный погоды, конечно, нету, чтобы голубей сейчас гнать, чтобы им было нормально на ветру упираться, чтобы погода была такая, чтобы не было жарко, чтобы не было душно. Таких погод, конечно, нету. Но все равно надо тренировать их. Да, они садятся, поэтому садятся. Так, ну что случилось за эти дни? Вернее, не случилось, а какие новости. Пока не снимал. Ну, есть такие новости. Не очень утешительные, я вам, кстати, скажу. Ну, у меня на хозяйстве. Не очень утешительные. Первая новость это то, что этот рябый голубь оказался все-таки бесплодным. Оказался бесплодным. Видите, то есть, то нет уже ветра. Ну, такого ветра, чтобы их держал, нету. Садятся. Нету. Ветерка хорошего нету. Голубята такие воздушные. Голубята, это все вторые. Там только вот белый первый. А вот синерябый подскочил тоже первый. А то все вторые. То все вторые. Ну ладно, пусть садятся. Так, ребята, по новостям. Итак, этот голубь оказался, ребята, бесплодный. Бесплодный. Все, вердикт окончательный. Обжалованию не подлежит. С этой голубкой вот он. С этой голубкой он сидел 20 дней, они сошли с яичек. Яйца пустые. Значит, дело в голубе. Ну, я вот так вот поверил ему, и у меня 3 голубки с ним провели холостое время. Что плохо, конечно. Синерябый. Холостое время прошло, там месяц она прогуляла, вот эта вот крымачка прохолостила. Те голубята, которые были красные, значит, все правильно, это не его. Значит, она была потоптана красным голубем, и поэтому рябый получается у нас бесплодный. Вот такие вот неутешительные выводы. Ну, голубят, ребята, окольцевало уже 100 штук. На конец июня 100 голубят окольцованных у меня такого никогда еще не было. Так что, наверное, сезон на этом закончился. Количество достаточно, чтобы взять качество, поэтому не будем уже дальше им давать садиться на гнезда, не будем провоцировать скученность, поэтому все, ребята. Буду, конечно, от некоторых пар таких вот, которые очень уж считаю сильными, буду брать. Буду брать, подкладывать. По тех, которые будут выбрасывать с гнезд яички, и пусть пар 2-3 еще пусть мне плодят. А так в основном все. Основная масса уже плодить не будет. Не будет. Есть что гнать, ребята. Ну, красный вам показывал, красный уже крепшают.
крепшает, но я их еще в небе не видел. Нет нормальной погоды для красных, поэтому красные ждут своей погоды. Вот такой вот. Вот, кстати, синерябая петруха по молочно-рябой. А давайте я сейчас выгоню. У тебя молочно-рябый, кстати, да, Петя, я взял вот только одну голубя. И ты знаешь, хорошие. Вот синерябая. А он такой, кстати, не простоватый такой голубя. Ну, лёгкий такой, легенький такой, воздушный. Ты знаешь, стоит с ней поработать. Так что ты молочный, там, смотри, аккуратней, подбери голубя хорошего. И она еще в этом году даст голубят. Кстати, легкость это от нее. Я по голубю знаю, какие их он дает. Это вышло такое легкое. Так что подбирай молочный, такую же сухую, такую же тонкого голубя, сухого. Голубята должны быть хорошие. Голубята должны быть хорошие. Так, ребят, сейчас еще покажу одну новость. Возможно, кто знает, кто не знает, сейчас покажу еще одну новость. Так, ребята, ну вот еще такая новость. Вот. У Найды, ребята, есть щенок. Да, не щенки, а щенок. Ну, сейчас я его достану. Сейчас, ребята, не так все просто. Вот. Вот такой барбос у нас есть. Вот, давайте я вынесу его на улицу. Здесь мамка не даст снимать. Ну вот. Ребята, такой у нас барбос. Ну, наверное, будет рай. Похоже, что будет рай. Вот глаза не открываются. 21 числа родился один. И вот один, ребята. Да, один. Это деловые жильцы. Папа у нас был такой же. Не очень. Дает потомство в количественном отношении. Так что, ну, никто не знал, ребята, никто не знал. Жилец развивается хорошо. Ну, 21 числа он родился. Сегодня какой у нас? 4 или 3? Ну, 12-13 дней. Видите, такой барбос. Не по годам. Он такой крупноватый, но ничего, он же сам кушает. Он же сам кушает, значит все будет нормально. Немножко будет позже учиться ходить, и все остальное. Давай, иди туда. Иди, давай. Да, вот один только, да. Ну что Бог дал, это надо радоваться. Уже начинает продвигаться. Оставляю его себе, ребята. Оставляю его себе. Ну, на следующий год возьмем уже выжильцов другого. Возьмем щенков. Я потому что хочу себе выжловочку оставить. Но так как, ну, больше полюбляю выжловочек. А так как он один, то с целью перестраховки кровья надо оставлять. Оставлю его себе, а потом будет видно. Жизнь подскажет. Он ищет. Наверное, обед уже. О, нашел. Найда. Ну что ж. Один в семье это и плюс, и минус. Ничем обижен не будет. Давно. Компании нету развития такого общественного нету. Общество чувствовать не будет. Ладно, пусть кушать, не будем им мешать. Вот такие вот, ребята, новости. Такие новости. Сейчас пойду маточник открою и покажу еще. Так. Вот что здесь творится, ребята. Вот что здесь творится. Это еще голубят, это уже последний. Это уже последний в этом году. Ну, здесь есть молодые, которые первые, они, я их уже не гоню. Вот кромачка, например, вот сидит. Вот. Я их уже не трогаю, они уже запущены в линьку.
Но все равно, видите, здесь голубят. И старых не так уж и много. Это помещение. То есть скученности не люблю, ребята. Как-то с ней борюсь. Ну все. Сезон племенной, ребята, закончился. Можно сказать, закончился, да, племенной сезон. Вот кормилки сидят. Они сейчас выкармливают голубенка рябого. Рябый дал мне, я вот уже вот этот рябый дал голубят, последних тоже, наверное. Ну, а может еще нет. От рябу надо брать. От рябого хорошие голубята. Рябый тоже будет. А рябого брать надо. Вот эта пара, кстати, очень хорошо дают голубят. То есть они рябые одна сбоку и рябый. Ну, если не рябая выводная, а рябой нет. Рябой нет. Значит, этот голубь вот спарился, Андрюха, для тебя. Вот этот голубь спарился с черной голубочкой, вот этот голубь. Вот. Я в этом голубе уверен полностью, на все 100, по всем параметрам. Он и летит хорошо, и правильно летит. Ну, да, голубочка твоя уже вот сидит на гнездышке уже на земле. Там яички. Ну, дня, наверное, 4. Дня, наверное, 4. Ну, будем считать от 1 числа. Где-то так 17-18 будем ждать. И мне, вот знаете, интригует, очень интригует. А давайте я сейчас возьму ее все-таки. Внизу. Ну, любит на земле. Давайте я его так подкину. Интригует меня, ребята, какие же будут голубята, да? Она такая вот черная вся. Ну, не смоляная, но черная. Черная такая. Ну, к смоляной подходит. К смоляной подходит. Такая кругленькая. А вон. А давайте я его тоже возьму сейчас. А ну. Попробуй. Ага, попробуй. Одной рукой не получится взять, да? Ну. Вот видите, камера все-таки. Вон он. Ладно, в следующий раз я ее подброшу. Давайте ее подброшу сейчас. Так, легенько. Она вот тогда срывалась пару раз. Да, раза 3 у меня срывалась, она летала. И больше в небе я ее не видел. Я угоном ею не занимался. Ну, осенью, конечно, я осенью ее попробую. Осенью я попробую ее. Вот с маточка повлетали в голубя. А крымак выскочил? Нет, крымак не выскочил. Крымак сидит там. Это его отец выскочил. Вот это беляшка, это его отец. А ну. О, бурый. Он бурый, видите, зависает. Вот. Бурый голубок. Ну, голубка красивая. Голубка красивая. Так, слегонца я ее сейчас подкину. Вот. Но осенью будем гнать ее. Возьмем детей и осенью будем гнать. Не выскакивает, видите, крымак там сидит. Надо было его, может быть, так не провоцировать, ловить. Он, может быть, испугался, что не вылетает крымак. Так, ветер немножко начинает, но не знаю. Может, позже и махну удочкой, чтобы немножко их погонять. Но ветер так разыгрывается. Вот сейчас где-то 2,5 к 3 подходит, наверное. Да нет, 3 нету. 3 нету. Вон, видите, ветер хороший, так разыгрывается. Но жарко. Парка, вам покажу, парка. Где-то градусов, наверное, 27 есть. Парка. И небо хорошее. Ничего, позже немножко погоню.
Ну все, ребята, вот камеру взял, давно не выходил. Поздоровался с вами. На синерябый старый. Жарковато голубям, жарковато. Ну так, разминаются. Они не голодные, вода стоит. А, сейчас зелени дам. Сейчас дам зелени. Даю салаты им. Сейчас салаты дам. Ну все, ребята. Много наснимал, так просто соскучился тоже за общением с вами. Так что. Ну все, ребята, теперь уже будут погодки какие-то, хоть какие-то. Буду все равно кидать, буду снимать. Все, ребята. Всем пока.